Как не считает. Вот через 10 лет Украина вступит в Евросоюз и будет успешным экономическим государством. Ну или нет, естественно. 66% сказали, да! Ой, дурачок! Ой, идиот! Не, ничего лично, просто идиот. Конкретный идиот. Да ни черта не будет! Даже если мы вступим в Евросоюз. Хочу вам напомнить, Украина подписала соглашение про ассоциацию с Евросоюзом. Помните, сколько срача, вони, Майдан, Крик. Вот если мы не подпишем соглашение, наш, а, не, наших детей не будет будущее. Сейчас у детей ваших есть будущее. Фронт. Будущее. Шикарное будущее. Шикарное. Молодцы, молодцы. Вот, вот такое будущее вы подарили своим детям. Лично, не я. Вы, я вас предупреждал. Не делайте это. Вы что мне кричали? Мы за детей. Вперед на фронт. А как вы хотели? А как? Ага. Слушать надо, а дурь не делать. Соглашение про ассоциации вещь хорошая. То, что мы их подписали, это хорошо. Мы бы его и так подписали без всякого Майдана. Ребят, ну, там чисто экономическое. Я уже столько раз говорил, еще раз обращаю внимание. Евросоюз имеет эти соглашения из, ну, раньше было 30, сейчас 34 страны. Среди них такие страны, как Египет, Марокко, потом Вьетнам, Армения. Вот после нас Евросоюз подписал соглашение про ассоциацию с Арменией. Без Майдана. Как? А вот так. Это <с leaner> да наши такое дурачье шоу устроили себе. Скучно было. Поймите, соглашение про ассоциацию вещь хорошая. И она действительно для экономики полезная. Но экономику уничтожать не надо. Тогда оно полезное. А когда вы ее разготили. Вы разготили. Не я. Я вас просил это не делать. Понимаете. Деньги любят тишину. Это аксиома. Это просто аксиома. По этой причине. Когда в 2014 начался банкопад. Это вот аксиома вам показала. Нельзя. Нельзя делать революции. Нельзя делать майданы. Начинаются проблемы банковской сфере. И да действительно разготили вы все. Когда-то даже была цифра, что потеряли 750 миллиардов гривен. Да, даже больше. Вы потеряли. Ну, кто-то вклады потерял, кто-то бизнес. Очень многие разорились. Вот это все сделали вы. По той простой причине, что до Майдана банки нормально работали. После, щедро разготили. Ну, я понимаю, разворовали Порошенко варю этот собственный барыга. Так что это да. И это действительно удар по банк системе. Это еще раз говорю, понимаете, ну, сложно работать, когда э, у тебя отбирают, разваливают, запрещают. Да? Сейчас банковская система есть, но она, ну, как он так выразится? Слава Богу, что хотя бы функционирует. Но она далека от того, что надо. Основа банковской системы, основа, это кредитование бизнеса. Ну, вообще считается, для чего нужны банки, чтобы давать кредиты бизнесу. Физлицам тоже важно, но первое место бизнес. Бизнес получает кредиты. За счет кредита он что? Развивается. Ну, купляет оборудование, строит новые цеха или офис и так дальше. Нанимает рабочую силу. У вас растет зарплата, развивается экономика. Вот для этого нужны банки. Кредитование сейчас не работает. Не, оно вроде бы дается, но там, ой, лучше не вспоминать. Плюс считается, что должна активно кредитоваться ипотека, причем очень активно. Ну, скажем так, большая часть населения должно быть закредитована ипотекой. А так это в нормальных странах. И у нас действительно ипотека начинала, начинала, до Майдана что-то начиналось. Шарах! Разгодили, побили все! Зато, а? А? Сейчас пытается, сложно. По этой причине говорю, мертвые не ходят. Можно сколько угодно заявлять. Чушь, бред, глупость. Вы это уничтожили. Вы, не я. Я вас просил это не делать. Ну, еще что могу вам напомнить, друзья мои, основа экономики любой страны мира – это крупный бизнес. Да, да, я знаю олигархи, я знаю, что все любят считать яхты олигархов, согласен, во всех странах, между прочим, действительно бедные зави, ну, завидуют богатым. Ну, это во все времена. В этом нет ничего необычного. Но обращаю ваше внимание, что основа любой экономики ⁇ это крупный бизнес. Крупный бизнес. Крупный, не малый. Крупный. Малый средний живет за счет крупного. Потому что крупный генерирует валовой внутренний продукт. Крупный выплачивает зарплату. Потом с за этой зарплаты работяга идет на базар и за счет этого живет малый-средний бизнес. Или идет в магазинчик, в да. А если не выплатят, не будет работяги, дурнивые такие. Малый-средний бизнес не генерирует прибыль, он ее растаскивает, он ее распределяет. Только крупный генерирует, крупный. Но большинство говорит, нет. Надо уничтожить олигархов. <laughs> уничтожили. Понимаете, в результате этих всех событий мы уничтожили целые отрасли. Идиоты. Просто идиоты. Работающие отрасли. Химическое пром... Угатили. Целезно-бумажное. Угатили. Металлургию. Угатили. Там у нас даже была машиностроение. Угатили. Все угатили. Ради чего? НО зато теперь мы будем знать, что вони ж ГАДИ. Ви ж себя розгадели, не ГАДОВ, себя. Ну, почет, да, да. Растать и сетя,